На конкурс дети читают стихи. Солдатов Артем, 9 лет. Город Королев, Московская область. Владимир Михалков, на марше. Шинельные скатки дороги, шинельные связки дорог. И небо уходит под ноги, уходит земля из-под ног. Покрыты солдатские лица, не звездную пылью, земной. И песня, как редкая птица, все чаще летит стороной. Но вот опускается вечер, привал, и мрачнеют вдали солдатские тяжкие плечи холмами российской земли.